В Казахстане появится мобильное приложение, которое позволит нам, потребителям, распознать, какое лекарственное средство подделка, а какое оригинал. По информации ВОЗ, фальсифицированные лекарства были найдены не менее чем в 28 странах. 25% производства подделок приходится на промышленно развитые страны, 65% на развивающиеся, к которым и относится Казахстан. В 10% случаев источники производства так и не удалось доказать. Я Евгений Переверзев, и это программа «Пища для размышления». Сегодня мы расскажем, как лечить одно и не покалечить другое, и обезопасить себя при покупке простого сиропа от кашля. Вообще идет очень большой такой вот информационный прессинг, скажем так, рекламный прессинг, когда рекламируются препараты. Чаще всего, скажем так, бесполезные препараты, те, которые не имеют доказательной базы. Мы вообще стараемся не назначать сиропы от кашля. Почему? Потому что очень часто осложнения бывают. По данным Ассоциации международных фармацевтических производителей, в развитых странах на долю подделок приходится 5-7% миллиардного фармацевтического рынка. Только представьте, общий годовой объем продаж лекарств в мире оценивается в среднем в $300 миллиардов, а на долю фальсифицированных медикаментов – до 21 миллиарда. Эксперты говорят, в итоге производство таблеток и сиропов уже давно стало как одним из самых выгодных видов бизнеса, так и криминогенным. Фармрынок встал на одну ступень с торговлей оружием, наркотиками, алкоголем, бензином. Фальсифицированные противоопухолевые, противовоспалительные, обезболивающие препараты, анаболические стероиды, таблетки для похудения, содержащие наркотические вещества и психотропные. Все эти потенциально опасные препараты, которые продавались в сети интернет, были изъяты из обращения в ходе международной операции Интерпола «Пангея». По предварительным итогам российскими правоохранительными органами изъято около 50 тысяч потенциально опасных медицинских препаратов и изделий. Конфисковано поддельных лекарств на сумму более 38 миллионов рублей. Задержано порядка 200 лиц, причастных к их незаконному обороту. И проблема настолько серьезная, что ею уже давно занимаются международные организации Интерпол и ВОЗ. Ежегодно от фальшивых лекарств в мире умирает 1 миллион человек. Это данные Международной организации уголовной полиции. На официальном сайте ВОЗ мы нашли целый доклад, посвященный проблемам фальсификации лекарственных средств. Продажи поддельных лекарств во всем мире могут доходить до 75 миллиардов долларов США, что составляет увеличение на 90% за 5 лет. Согласно оценке, опубликованной Центром по лекарствам, представляющим общественный интерес в Соединенных Штатах Америки. Трудно измерить масштабы этой проблемы, когда существует столь много источников информации и различных определений поддельных лекарств. Но представители Интерпола признают, на самом деле все исследования дают неполное отображение ситуации. Ведь те, кто занимается подделкой, проявляют исключительную гибкость и каждый раз совершенствуют мастерство фальсификации. Нет в мире точных данных, с помощью которых можно было бы достоверно измерить масштабы такого прибыльного бизнеса. Диапазон поддельных изделий, поступающих на рынке, также расширился по мере увеличения коммерческого использования интернета, который обеспечивает огромную и разветвленную сеть для продажи как фирменных лекарств, так и генериков. По данным ВОЗ, в более чем 50% случаев лекарства, приобретенные через интернет на незаконных сайтах, скрывающих свои физические адреса, являются поддельными. В 2004 году только в Китае были обнаружены и закрыты около 1500 подпольных фабрик по производству фальшивых лекарств. Лекарственный рынок Поднебесной называют одним из самых опасных в мире. Именно здесь изготавливают больше всего подделок. И это при том, что в этой стране за изготовление фальсификатов лекарственных препаратов приговаривают к смертной казни.
В конце прошлого года на юге Китая полиция этой страны закрыла 4 цеха по производству и продаже поддельных лекарств. Общий объем изъятых препаратов оценивался в 20 миллионов юаней. Это больше миллиарда тенге. Изъяты лекарства 230 видов, оборудование для производства и упаковки продукции, а также больше 20 тысяч флаконов лекарственных средств без этикеток, упаковочные коробки и этикетки. И никто не знает, в какие страны преступники успели продать свой товар. Международная полицейская операция подобного масштаба призвана объединить усилия правоохранительных органов многих стран по защите потребителей от недоброкачественных и поддельных лекарственных препаратов. К операции «Пангея» присоединился и Казахстан. Вместе с Интерполом в этой кампании участвуют 111 стран. И самый большой рынок поддельных лекарств в интернете. Так, по данным Интерпола, в 2006 году от поддельного сиропа от кашля зафиксировано 8 случаев массовых отравлений, в результате которых скончались 100 человек. Но Казахстан в этом плане называют островком благополучия. Массовых и глобальных случаев поддержки в Казахстане не было зафиксировано уже как около 2 десятилетий подряд. Все лекарственные средства, произведенные в Республике Казахстан, в том числе и завозимые для продажи на территории Республики Казахстан, проходят обязательную экспертизу. Это регламентировано Кодексом о здоровье населения и системе здравоохранения. Прежде чем попасть на прилавки казахстанских аптек, лекарства проходят экспертизу вот в этом центре. Прежде смотрят на документацию компании, которая эти лекарства производит, а потом уже специализированная экспертиза и лабораторные испытания. Но чтобы не попасть на удочку мошенников, которые выдают фальшивки за оригинал, специалисты советуют отказаться от покупки лекарства на сайтах сомнительных виртуальных аптек и всегда сравнивать стоимость препарата. Слишком дешевая цена лекарства должна вас насторожить. По данным Интерпола, за почти 10 лет работы было заблокировано 10 600 подпольных онлайн-аптек. При этом, если на рынке возникают вопросы по качеству и безопасности лекарства, у нас есть система желтых карт, которая также данный центр собирает и приостанавливает определенные серии препаратов до выяснения, до проверки на безопасность. И, пожалуй, современных покупателей сейчас больше интересует вопрос стоимости лекарств. Из самых популярных из них в нынешний сезон простуд сиропов от кашля. Их на прилавках аптек огромное разнообразие. С малиной и клубникой, апельсином и даже вкусом карамели. Фармкомпании делают все, чтобы такое лекарство ребенок мог выпить без слез и отказов. В этом и преимущество сиропов перед таблетками. Их удобно и быстро пить, от них не отказываются даже самые капризные маленькие пациенты, у них быстрое действие. Очень важно знать, что с применением противокашлевых препаратов, сиропов должно быть очень аккуратный подход. Почему? Потому что многие родители занимаются самолечением. В первую очередь бегут в аптеку, спрашивают у фармацевта, какие лучшие лекарства. Все опрошенные нами врачи в этом мнении солидарны. Для некоторых родителей сиропы от кашля как панацея. При этом чаще выбор делают, даже не посоветовавшись с врачом, а просто посмотрев телевизор. Вообще идет очень большой такой вот информационный прессинг, скажем так, рекламный прессинг, когда рекламируются препараты, чаще всего, скажем так, бесполезные препараты, те, которые не имеют доказательной базы. Мы расскажем, как вылечить себя и свою семью и при этом не переплатить, и почему лекарства от кашля, даже разрешенные к продаже официально, могут вызвать привыкание. А пока мы отправились к врачу-терапевту одной из столичных клиник, чтобы узнать, а можно ли сэкономить при покупке сиропа от кашля.
Можно ли заменить более дорогие сиропы от кашля какими-то аналогами, дешевыми таблетками, либо какими-то другими дешевыми препаратами? И всегда ли это эффективно? Не всегда, но в большинстве случаев. Что сейчас на данный момент для нас, докторов, является одним из нюансов, это то, что много очень дженериков, то есть препаратов, эквивалентных оригинальным. И доктор должен ориентироваться, что именно более подходит пациенту. Сейчас люди уже до такой степени, мне кажется, привыкли к сиропам от кашля, что они у нас покупают их нужные или ненужные, даже сами по себе без рецепта врача. Достаточно часто это происходит, если это сезон ОРЗ, ОРВИ, заболеваний дыхательной системы. Какие противопоказания вообще существуют для приема сиропов от кашля? Основные противопоказания к применению всех сиропов – это в первую очередь повышенная гиперчувствительность организма к компонентам сиропа, потому что у нас сиропы в основном растительного происхождения, как правило, и у нас сейчас очень много аллергиков. Потом это обязательно сахарный диабет. Вот так и выходит, что лечит человек одно, а параллельно калечит другое. А многие врачи вообще призывают не лечить сиропами детей в возрасте до 4 лет. И это при том, что само лекарство не вредно, в основном в сиропах используют вытяжки растений. А вот опасными для пациентов их делают различные добавки. Как правило, сами по себе лекарства, которые входят в состав сиропа, они малоаллергенны. Но для того, чтобы ребенок или взрослый человек с большим удовольствием их употреблял, в состав входят какие-то вещества, которые или сами являются сахарами, или придают сладкий вкус. В этой столичной аптеке продажи лекарств замеряют по сезонам во время пика простудных заболеваний. Но не все болеющие четко знают, какое лекарство хотят купить. Зачастую клиенты приходят с назначением от врача. Но бывают случаи, что клиенты приходят без назначения, тогда мы опираемся только на их симптомы, отпускаем препараты без рецептурного отпуска. Но даже самый талантливый работник аптеки врача не заменит. Максимум посоветуют лекарства, которые можно купить без рецепта врача. Но если купленное вами лекарство нужного эффекта не принесло, вернуть обратно в аптеку его не получится. В Казахстане это запрещено законом. Так что тут нужно действовать по известной народной мудрости. 7 раз подумай, 1 раз купи. Лет 5 назад препараты с рекламы спрашивали очень часто. Но в последнее время к выбору препаратов подходит более ответственно и осознанно. Очень много стало вопросов: показания применения, противопоказания. И, как правило, сиропы от кашля из рекламы удовольствие не из дешевых. Да и в Министерстве здравоохранения признали проблему, на которую жаловались казахстанские пациенты, когда медики выписывают более дорогие аналоги, в то время, когда есть дешевые. Зачастую есть не совсем правильное этичное поведение – продвижение лекарств среди медработников. Это тоже не секрет. Мы в парламенте в законопроекте по регулированию цен включили нормы этического продвижения. Лекарства должны выписываться по международному наименованию, а не по бренду. Не должно быть навязывания более дорогих препаратов. За это будут приниматься административные меры. Сиропы, либо растворы, либо капельная форма применения. Это все продается без рецептурного отпуска. Ну, естественно, фармацевтические компании, аптеки, им нужно продать свой товар. Поэтому они активно навязывают пациентам эти препараты. Вообще фармацевтическая промышленность много препаратов выпускает на основе амброксола, карбоцистеина, травяных каких-то сиропов. Но в основе их лежат, конечно, аналоги, которые в 3-4 раза дешевле стоят дорогих препаратов. В разных аптеках по-разному.
В некоторых аптеках только дорогое рекомендуют всегда. Большинство, да, случаев. Но бывают, знаете, вот с советских времен обычно люди старшего возраста, они всегда вот что-то дешевое, недорогое всегда вот рекомендуют. Многодетная мама, жительница Астаны Гульвира Ибраева в сезон простуд в аптеке ходит часто. У нее 4 детей, и каждый обязательно переболеет в сезон простуд. Но уже с 3-м и 4-м ребенком девушка научилась выбирать сиропы для кашля самостоятельно. С 1-м ребенком, со 2-м даже всегда врач назначал. Но сейчас уже с 3-м, с 4-м я сама иногда назначаю. Но такой подход может быть простителен маме с большим опытом, и то не всегда. Зачастую медики приходят в ужас. В больнице приходят пациенты с запущенными формами болезней легких, которые пытались вылечить, к примеру, настойкой из корня солодки. Очень важно знать, как действует тот или иной сироп. Допустим, есть сиропы противокашлевые, в которых четко в инструкции написано, что они должны применяться при непродуктивном сухом кашле. И, может быть, поэтому многие пациенты, не получив ожидаемого ими долгожданного эффекта от приема лекарства, которое они сами себе прописали, спешат обвинить препарат поддельный. Раз не помогает. Казахстанские сиропы на этом карагандинском заводе только начали выпускать. Пока в тестовом режиме. Сейчас лекарственный препарат ждет еще государственная регистрация, потом получение разрешения на продажу. Есть опытные партии, и мы сейчас выводим на государственную регистрацию. И мы можем тиражировать только после государственной регистрации. Пока выпуском сиропов от кашля в Казахстане может похвастать самый массовый производитель – завод в Шымкенте. Но этой продукции нашей стране не хватает. На прилавках отечественных аптек преобладают сиропы иностранные – из России, Швейцарии, Германии, Италии, Франции, Чехии и даже Нидерландов. Такой конкуренции отечественные препараты просто не выдерживают. Когда-то в Казахстане был завод солодковый в Уральске, который имеет более 100-летнюю историю. И практически завод это был на территории Советского Союза, еще времен царской России. Единственным солодковым заводом это прежде всего оригинальные лекарственные вещества из корня солодки, в которых заинтересована прежде всего Япония. Япония, хочет разместить большой заказ именно на лекарственные вещества из корня солодки. Этот завод построили 14 лет назад. Тогда был открыт первый цех по производству фитопрепаратов. Через 3 года появился второй. И здесь заинтересованы в выпуске максимально натуральных препаратов. В рецептуре по возможности отказываются от сахара, красителей, спирта, искусственных ароматизаторов, консервантов и глютена. Мы тоже внедряем технологию по получению сиропов на основе эндемичных лекарственных растений Казахстана. Это практически та же серпуховенценосный Ceratula coronata, из которого мы получаем стероид-содержащие компоненты, и они являются великолепными и адаптогенными средствами, анаболическими и противовирусным эффектом обладают. Сироп от кашля Made in Казахстан – это еще и огромная поддержка кошелька отечественного потребителя. Каждый, кто хоть раз переболел, знает, как дорого обходятся для семейного бюджета иностранные препараты. И ладно бы помогал. Вы помните, в свое время была такая яркая телевизионная реклама, что если кашель сух и зол, вам поможет и так далее. Да? То есть в этом плане зачастую лекарство, которое не обладает эффектом против непродуктивного кашля, выдается за лекарственный препарат именно при сухом надсадном кашле. И мы сталкиваемся с этим очень часто. Именно поэтому спикеры нашей программы советуют, если вы все-таки самостоятельно решили назначить себе лекарство от кашля, не отдавать приоритет известным и раскрученным брендам и производителям препарата. И перед тем, как купить лекарство, зайти в интернет и сравнить цены.
Но виртуальные сети в покупке препаратов медики призывают использовать только для мониторинга цен, но никак не для покупки сиропов. Мы решили опробовать совет экспертов, что называется, на собственном опыте. Сравнить цены на сиропы от кашля интернет-аптеки нам помогли, но в процессе мониторинга мы обнаружили, что на известной платформе объявлений есть страница по продаже лекарств. Среди них встречаются совсем экзотические. К примеру, вот сироп от кашля «Змея», а чуть ниже сироп от кашля на основе змеиных экскрементов. Но заменять привычный сироп на такие лекарства может быть чревато. Хотя средства от кашля называют оригинальными лекарствами из-за того, что по большей части все они копии друг друга. Цена на препараты в такой ситуации зависит от маркетинга, насколько дорого производитель оценивает свои препараты. Поэтому самые дорогие не значит самые лучшие, эффективные и безопасные. Классической рецептуры противокашлевого сиропа просто не существует на самом деле. Просто существуют различные лекарственные препараты, активные субстанции, которые используются при лечении кашля. Допустим, это может быть корень солодки, который обладает отхаркивающим эффектом, то есть ускоряет, улучшает отхождение мокроты. Это могут быть, допустим, экстракт подорожника. Когда фармацевтическая компания изобретает новинку, то право первого выпуска эта компания оставляет за собой. Но до поры до времени. Спустя некоторое время фармацевтическая компания, которая изобрела этот препарат, такое право теряет. И уже тогда остальные компании начинают тиражировать этот же препарат, беря за основу его активное вещество. Оно, кстати, и служит международным непатентованным наименованием. Дополняя состав вкусовыми добавками, иногда изменение оригинального рецепта совсем незначительно. И уже тогда каждая компания устанавливает свою цену на лекарства. И, к примеру, у сиропа от кашля появляются несколько разных вариаций, которые объединяет то самое незапатентованное название препарата. Поэтому попросите своего врача подсказать вам незапатентованное название, чтобы в аптеке оценить стоимость всего синонимичного ряда препаратов. Чтобы цены в аптеках везде были одинаковые. Поскольку количество препаратов от кашля, в частности сиропов от кашля, достаточно большое, я, как уже сказал, регулирования цен в аптеках еще не было, цены будут зависеть от конкретного наименования лекарственного средства. Новые правила в Казахстане были приняты в этом году. Закон подписал Нурсултан Назарбаев в начале января. Изменения предусматривают введение регулирования цен на все лекарства. Теперь в стране будут утверждать предельные цены на медицинские препараты. Придерживаться названной контролирующим органом стоимости обязаны все аптеки в Казахстане. А нарушения правил влекут за собой штрафы и административные взыскания вплоть до лишения лицензии на продажу медицинских средств. Только так ценники в казахстанских аптеках можно привести к единому знаменателю. Ведь как до сих пор устанавливали цены на сиропы от кашля продавцы? В закупочную стоимость бизнесмен закладывал и затраты на персонал аптеки, и на коммунальные или арендные расходы, плюс определенный процент накрутки, то, из чего и складывается прибыль продавца. В период пика заболевания или дефицита лекарства накрутка может возрасти сразу в несколько раз. Основная задача вводимого ценового регулирования – это сгладить имеющиеся региональные сезонные различия в ценах на препараты в аптеках, которые, не секрет, наблюдаются в различных регионах нашей страны. Скажем, в сезон повышения простудных заболеваний взлетают цены на препараты, в том числе и на сиропы от кашля. И еще одно ноу-хау от Минздрава. В стране впервые появится система отслеживания медицинской продукции. Пока она работает только в пилотном режиме. Через год к системе попросят подключиться всех производителей лекарств. А в 2023 году в стране внедрят обязательную маркировку для лекарственных средств в республике.
Так каждый из казахстанцев сможет понять, как на прилавок аптеки попал тот или иной препарат, а главное – убедиться в его качестве и оригинальности. От этих двух основополагающих факторов без преувеличения зависит качество жизни и здоровья каждого из нас. Это была программа «Пища для размышления» и я, Евгений Переверзев. Будьте внимательны, здоровы и берегите своих близких.